Добрый день. Наш проект называется «Продуктивная модель профессионального роста педагога как фактор развития успешной школы». Мы для себя поставили цель разработка и внедрения продуктивной модели профессионального развития педагогов в современной образовательной среде. Мы для себя поставили задачи, которыми занимаемся. В первую очередь это моделирование профессионального развития педагога через основные положения профессионального стандарта учителя, а также реализации программ по освоению профессиональных компетенций и эффективное использование профессионального ресурса. Для этого у нас есть все необходимые ресурсы. В первую очередь, наша школа является центром компетенций в электронном образовании с 2011 года. Мы изучаем химию и биологию, а также ведется сетевое взаимодействие с высшими учебными заведениями и научно-технологических результатов. А сетевое взаимодействие с высшими учебными заведениями, какой смысл закладывать? Это, в первую очередь, это стажировка учителей с этими учебными заведениями, а также участие в разных предметных областях, да? предметах и мероприятиях. Afsiyin kanallarsa çok iyi yapılardan hazırlar kimya yönelişinde alanlarını var. Siz neler дистанционно hazırlıyorlar mı? Yok mu? То есть bizim bir alanlarımız mektep açtık o bizim mektepte, üniversitedeki mektepte. Bizim onda каждый сыновта класса по возрасту, каждый бульмеляда открытый доступ в электронном виде. Преподаватель с Казани университета может контролировать и мониторить, как проводят занятия тот или иной предметник. И по сложным вопросам ученик сразу имеет возможность обратиться. То есть вот преподаватель обычные опыты показывает и так далее, тот оттуда тоже. Все уроки записываются, идея такая. Все уроки записываются, и один раз в месяц какие-то сложные вопросы обсуждаются, насколько учитель правильно преподнес тот или иной сложный материал. Это не по обычным вопросам, а по тем вопросам, которые вызывают сложности. Мониторить активность, вовлеченности учеников в процессе. То есть по глазам, как он себя ведет, как активно поднимает руки, там, как задает вопросы. От этого же тоже, то есть вот, чтобы понять, человек в теме или не в теме, если он может формализованно высказать свою точку зрения, либо задать правильный вопрос, ты уже понимаешь, что уровень его подготовленности. Другая система вводится. Сегодня тебе достаточно текст прочитать, любой, да? Допустим, сказать дважды два, там, 4, потом прочитать часть стихотворения Пушкина или что-то. И ваша интонация, ваш разговор записывается, и никакого прокторинга не надо. Потом, когда все сдают экзамен, результаты сдачи вашего экзамена отправляем туда, в общую базу данных, и говорят, это Энгельман вообще был. Нет, это не он, это другой за него сдавал. Понимаешь? И сразу приходит там в течение определенного времени. То есть вот то, что говорят, электронный свет, он к радости, к сожалению. басалмайсың, бүтін жерде іс қалдырасың. Мына қазір біздің университетке кіргенде система қойдық. Біреу керекме, сені yüzіңнен, бетіңнен определять етеді, сразу как-то температуру намеряют сразу. А ректіге карточка керек, студентский билет керек.